То, что зима вступила в свои права, особенно остро ощущают жители домов на улице железнодорожников. Мороз встречает их не только во время прогулок, но и в собственных квартирах. В 2010 году, когда возникла схожая проблема, ее решили весьма оригинально. Отопительный котел заменили паровозом, доставленным из Санкт-Петербурга. Паровоз 49-го года выпуска с портретом Ленина на носу куда больше бы подошел для съемок в историческом фильме, но и такой работы не побрезговал. Исправно обогревая тверских жителей, он все же долго не продержался, годы не те. Старичка отправили обратно в Питер, сменив более молодым коллегой. Он и проработал до тех пор, пока дела в котельной не наладились. Теперь же те, кто живет и работает на улице железнодорожников, вновь замерзают, а спасительных паровозов нет. Ни старого, ни того, что помоложе. 3 дня назад отключили отопление у нас. Вот, смотрю, батарея холодная. Отопления нет, воды горячей нет. Холодную отключили, никто ничего не предупредил. Если горячую воду дали на следующий же день, ситуация с отоплением не изменилась. Такие условия требуют особого дресс-кода. Дома теперь в халате и тапочках не походишь. Если халат, то только 2. Если тапочки, исключительно поверх шерстяных носков. Из-под одеяла сразу свитер, и в теплые штаны, и в носки. У нас весь дом сейчас так, по-моему, одет. Греются жильцы по мере финансовых возможностей. В основном в ход идут электрические обогреватели и газ. Но чем бы ни отапливались жильцы, дешевым обогревателем или же камином, и то, и другое потребляет слишком много электроэнергии, что, конечно, отразится в счетах за электричество. Но других вариантов нет. У нас третий день нет отопления. Вы сами представляете, что на улице 18-20 градусов. Это не 5 градусов мороза в средней полосе. Холодно. Естественно, что это хорошо, мы в этом году, перед Новым годом, купили камин. Без камина я не знаю, что будет такую комнату 20 квадратов отапливать. Отопления вообще нет. Вчера ни холодной, ни горячей воды не было. Но, несмотря на все старания, температура воздуха в квартирах едва соответствует норме. Чаще же и вовсе до нее не дотягивает. И если тяжело приходится жильцам, то что уж говорить о тех, кому необходимо работать в таких условиях. Учителя школы вместе с учениками перебрались на время холодов в другое помещение. Но такой запасной аэродром подготовлен не для всех. В стомат-поликлинике переезжать некуда. Одеты очень тепло, хотя не должны так одеты быть в стоматологии. Работаем с обогревателями, потому что обогреватели нагрели нам сегодня температуру до 15 градусов в кабинетах. Но утром было всего 13 градусов в кабинетах. В коридоре и того меньше, я думаю, градусов 7-8. Одно неверное движение, и можно причинить вред пациенту, а работать приходится с тынущими на холоде руками. Но проблема не только в этом. Самих врачей немного спасает теплая одежда. Дело в том, что при такой температуре плохо застывают пломбировочные материалы. Их состав рассчитан на то, чтобы затвердевать в более теплом помещении. Когда же дадут тепло, неизвестно. В котельной отказались давать комментарии по этому поводу. А те, кому приходится жить и работать в неотапливаемых помещениях, просят: верните паровоз. Мария Лебедева, Андрей Шибаев, РЕН-ТВ Пилот.